Многих предпринимателей, которые занимаются гандлем, сегодня хвалю питание худкой працы в умовах обязательного и технического регламента Митного Союза. Хвалюю это питание и улады. На передней керавнике Брестской области Константин Сумар провел нараду, присвеченную выражению проблемных вопросов на территории региона. Об ее выниках он рассказал журналистам. Я проводил такое совещание, чтобы мы наладили торговлю оптом и оптом не по спекулятивным ценам, а по доступным ценам, которые были бы выгодны этому предпринимателю покупать товар, то есть текстиль, обувь, одежду различную. И мы здесь договорились, чтобы в принципе товары даже те вот предприниматели, которые будут пользоваться услугами и уже серьезно войдут в эту систему, то будут получать где-то скидку, может быть, и 10-15% и от той, которая продавалось бы, например, в индивидуальном каком-то порядке одну или две вещи, если кто-то будет покупать много их. То есть мы решим обязательно проблему покупки товаров для индивидуальных предпринимателей, которые будут доступны по цене, еще раз хочу повториться, и не надо будет им тратить время ехать на Москву на какие-то выставки, закупки и так далее, и так далее. И которые будут им для их подъемными, которые будут давать возможность зарабатывать определенную прибыль для жизни своей, для своей семьи. Мы сделаем все возможное, чтобы уже к концу февраля месяца мы могли предложить, чтобы нам не сказали потом предприниматели, что, видите, поставили такую задачу, а невозможно решить эту проблему. У нас в области мы эту проблему решим. Я еще раз хочу повторить по текстилю, по обуви, по различной одежде. Не дороже, который он, например, сейчас где-то покупает на московских рынках или других. И другое, и самое, я думаю, тоже немаловажное и главное, что мы таким образом, как бы там ни было, и цены пойдут на понижение.